Анна Александровна, вы хотели еще какую-то бабушку? Я хочу вспомнить еще одну бабушку, благодаря которой написана эта песня. У меня был великолепный автор, прекрасный мужчина, тоже вот, к сожалению, Царство Небесное, такой молодой, красивый, умный. Вот он написал эту песню для своей дочери, а она спела ее для своей бабушки в свое время. Он автор. Вот. Ну, а Евгений Волков, а у него дочка Настя Томилова. Сейчас она поет, очень успешно работает, я очень рада за нее. И вот она первая исполнительница этой песни. А потом мы уже немножко вот под себя, Ярик Залесский помог, и вот видите, уже немножко в другом варианте поет эту песню. И я очень рада, что песня живет. И это так и должно быть. Песни должны петь наши дети, хорошие тем более. И они должны оставаться в памяти. Уважаемая Анна Александровна, конечно, прекрасная песня прозвучала, и о вас мы много слышали и знаем. А что вы еще с Витей подготовили нам сегодня вот к этой нашей теплой и доброй телепередаче «Встреча у камина»? Может быть, еще какие-то песни или куплеты из них? Ну, я думаю, Витя сам скажет. Это одна из моих любимых песен, которую он подарил мне в этом году. Как она называется? «Лунная серенада». «Лунная серенада». Вот. И тебе знаком и автор этой песни, да? Кто? Муслим Магомаев. Муслим Магомаев. Ну, замечательный исполнитель этой песни. Если бы я сквозь ночей тишину смог войти в царство дремлющих звезд, я бы взял осторожно луну и ее на руках к вам на землю принес. Пусть она светит всем, как волшебная лампа в ночи. Пусть ее яркий свет освещает влюбленные пути. А эта песня называется «Письмо матери от солдата». В мыслях я навещаю домик наш над рекой. Как живешь ты, родная, сыну сердце открой. К нежной ласковой самой письмецо свое шлю. Мама, милая мама, как тебя я люблю. Ну, а я вот хочу добавить к тому, что вот песни, которые мы сегодня уже слышали и еще услышим, они ведь о чем? Ведь поет молодой человек. Как я поняла, Анна Александровна, вы мама сыновей. Да. У вас сыновья. И у вас внуки тоже мальчики. Ну, у одного сына 2 мальчика, так же, как у меня, а у другого сына девочка. Я думаю, что у вас, как ни у кого, болит сейчас, вот в наше время, такое немножечко тревожное, болит душа и сердце за всех мальчиков. Да? За всех мальчиков. И очень хорошо, что мы услышали в исполнении Виктора вот несколько строчек «Письмо солдату». И в связи с этим у меня к вам вопрос. Вот, ну, вообще даже, как вы сами-то, вот, имея вокруг себя сыновей и внуков,
Вот ваша гражданская позиция в этой ситуации, потому что вы уважаемый человек в городе, и от ваших слов наши люди к ним, я думаю, прислушиваются. Ну, во-первых, не только в тревожное время. Мальчики всегда это такие люди, которых надо беречь, поддерживать, потому что потом им предстоит жизнь нелегкая, когда они вырастают. Здесь сложная, скажем так, и поэтому их надо готовить к этому. Готовить и песнями, чтобы отношение к матери. Когда мы недавно были на концерте 23 февраля, в части у одних ребят, они служат у нас в Орске. В воинской части? В воинской части, да. Вы знаете, взрослые, здоровые ребята со всей страны. Не из Орска же они. И вот когда Витя пел песню, не только эту песню, я, честно говоря, я не думала, что будут плакать. Были ребята. А что пел? Мама, вот про маму. Мама То пела, есть, и мама пела, он да, песню, так. очень важно готовить мальчика не только бойцом, но и чтобы он чувствовал, чтобы он был добрым. Потому что хоть воевать, хоть спорить, надо всегда с добрым сердцем. Со злом в душе нельзя ничего делать. Поэтому я считаю, что мы живем в родной стране, и свою страну надо защищать. И я вспоминаю также старую песню. Я вот ее сейчас все время пою. Мы мирные люди, но наш бронепоезд стоит на запасном пути. А русские люди действительно мирные. И вот так сегодня мы встретились с семьей Дерябиных Анны Александровны и Виктора. Но мы еще не встретились со всеми ее внуками. Там, наверное, тоже целый десант поющих ангелов. Поющих, да, слава Богу. Мне хочется сказать спасибо всем бабушкам. Я очень часто смотрю, и ко мне приводят, и по улице идут бабушки, ведут своих внуков, и девочек, и мальчиков за ручку, что-то им объясняют, что-то говорят. Вот это и есть начало их жизни, доброе и прекрасное. Пусть бабушки дождутся своих внуков. Виктор, можешь попрощаться с нашими телезрителями? Всем до свидания. И привет друзьям, наверное. Одноклассникам. Привет друзьям, да, одноклассникам. Передаешь, а мы поддерживаем. И заканчиваем на эту очередную встречу Украины.